Меня зовут Владимир. Я пришел в 2000 году. В 2003 году к Талибу. Сначала я ходил к немецким врачам. Мне ставили диагноз сердца, потом легких, так ничего причины не нашли. Оказалось все просто в позвоночнике. Пройдя первый курс 4 дня, я почувствовал сначала боль, да? Через 3 недели, может чуть побольше, почувствовал облегчение. Стало намного легче. Я с удовольствием пошел второй раз. Посмотрим, что даст мне второй курс. Надеюсь на лучшее. Сейчас до этого момента чувствую себя намного лучше. Как будто заново родился. После капитального ремонта, можно сказать. Все.